Хочу поделиться интересным фактом, который я обнаружила. Почему, когда мы что-то говорим и кто-то чихает, то говорят, что это к правде. Изучая Нимита Шастры, это одна из очень древних ведических наук, которая является частью Джьотиша-вед. И Нимита Шастра на обычном языке звучит как наука о приметах и знаках. И вот там говорится как раз, что когда мы что-то говорим или о чем-то думаем, и происходит звуковой или световой сигнал, всплеск, то это означает, что однозначно да, и это правильный выбор будет, если сделать. Поэтому теперь, если вы что-то думаете и не уверены, да или нет, брать, не брать, и вдруг зазвонил телефон, точно брать. Пользуйтесь во благо.